нас в доме есть Храпунцель. Но это она еще тихо храпит. Соня. Санчоус. Соня. Хватит храпеть. Просыпайся, рыжая морда. Соня. Да гляньте, как глубоко спит. Не просыпается. Сейчас усики дерну. Соня. Соня. Представляешь, тяну за усы, не просыпается. Что такое? Напугала меня. Хорошо ли тебе, девица? Тепло ли тебе, красное?